Так, народ, всем здорово, всем спасибо, кто скинул по соточке на развитие канала. Кто это сделал, парни, красавчики. Вам недорого, 100 рублей в наше время деньги, но мне развитие канала, напоминаю, Google сейчас толком не платит, то есть YouTube людям не платит. Но, тем не менее, ладно, поехали. Вот такая вещь нужна каждому диагносту, поверьте, с помощью нее можно много чего слушать. Помимо форсунок и прочего, можно слушать ролики, подшипники на генераторе и прочие всевозможные гулы и стуки. Ее можно купить, да, на Алиэкспресс. У нее какая-то цена, сейчас не знаю. Можно стырить у какого-нибудь доктора или спросить, если у вас есть знакомый доктор. Вместо этого штыря вставить электрод. Принцип то же самое. Не у всех есть такая возможность, не все занимаются. Но да, надо послушать, где что гудит. Для этого вам подойдет любая палка деревянная, более-менее ровная, или любая, пускай даже пластиковая труба. Вот, ну, пластиковая водопроводная труба. Хоть железная, хоть какая, все. И достаточно пластиковой бутылки, трубы и куска изоленты или скотч. С помощью этого можно послушать, где стучит, где воет какой подшипник. Сейчас вам просто вставлю пример. Обводной ролик Hyundai Solaris гудит. То есть искали просто на улице. С собой этого, естественно, не было. Нашли прям в 5 секунд. Конструкция собирается тоже буквально за 10 секунд. Погнали. Так, давай газани. Хорош.